Вы замечали, что все вдруг налаживается именно тогда, когда перестаешь переживать? Звучит как парадокс, правда, всю жизнь нам твердили: ставь цели, борись, добивайся, но что если истина в обратном, что если? Именно наши привязанности к людям, результатам, ожиданиям становятся тем самым якорем, который тянет нас ко дну в отношениях, работе и даже в поиске внутреннего покоя. Карл Юнг, гений психологии, открыл неприятную для многих правду: чем отчаяннее ты цепляешься за контроль, тем быстрее жизнь утекает сквозь пальцы, и сегодня мы разберем, почему умение отпускать возможно. Единственный путь к настоящей свободе — останьтесь до конца. Этот простой сдвиг в восприятии может перевернуть все с ног на голову, и если хотите больше узнать о собственной психологии, обязательно подпишитесь на наш телеграм-канал по ссылке в описании. Мы крепко держимся за свои представления о том, как должно быть, и в этот самый момент жизнь словно издевается, все идет наперекосяк. Привязанность, которая, по идее, должна давать чувство стабильности, на деле чаще превращается в источник постоянного беспокойства. Фокус в том, что стоит лишь разжать кулаки, и мир словно вздыхает с облегчением. Юнг говорил об этом прямо. Зачем гонишься, убегает, что принимаешь, преображается. Мы живем в обществе, где культивируется вечная гонка, где покой всегда где-то там, за следующим рубежом. Но именно эта невротическая потребность все контролировать и мешает настоящим переменам. Речь не о том, чтобы сложить руки и плыть по течению, а о куда более тонком переходе от режима постоянного напряжения к состоянию осознанного наблюдения. Онг, изучая тайны человеческой психики, открыл важный закон: пока мы одержимы своими фантазиями, идеальными образами партнеров, блестящей карьеры, счастливого будущего, мы не видим, что на самом деле происходит у нас внутри. Конечно, хотеть успеха — естественно, беда начинается, когда вся наша личность привязывается к результату. Если я — это моя должность, мои отношения или мои достижения, то любая неудача воспринимается как угроза существованию. Отсюда этот вечный страх, эта грызущая тревога, эта безумная попытка контролировать каждый аспект жизни. Юнг называл это тщетной попыткой эго сохранить свои иллюзии. Настоящее перемена происходит не тогда, когда мы из последних сил бьемся о стену, а когда, наконец, перестаем сопротивляться естественному ходу вещей. Не из слабости, а из прозрения. Отпустить не значит махнуть рукой, это значит позволить случиться чему-то новому, что не зависит исключительно от нашей воли. Это акт доверия к той невидимой мудрости, что направляет течение нашей жизни, и когда это происходит по-настоящему, хаос вдруг обретает смысл. Возможности приходят сами, без изматывающей погони, а вечная тревога сменяется странным чувством, будто ты наконец-то присутствуешь в собственной жизни. Отпускание — это не отказ от мечты, а отказ от навязчивой идеи, что все должно быть именно так, как ты задумал. Это выход из тюрьмы собственных «я должен» и вход в просторное помещение осознанности. Но что если дело не в человеке, к которому мы привязаны, а в том, что мы в него вложили? Юнг был категоричен: мы почти никогда не цепляемся за другого человека, мы цепляемся за свои проекции, за надежду, что он даст нам то подтверждение, ту любовь, то спасение, которых нам так не хватает. Мы назначаем людей на роли, которых они даже не соглашались играть. То, что мы не хотим видеть в себе, мы с поразительным упорством ищем в других, то идеализируя, то демонизируя их. Именно в этом перекошенном зеркале и рождается та самая болезненная привязанность. Наше эго пытается превратить внешний мир в свое продолжение, присвоить его, как ребенок присваивает игрушки. Страх оказаться ненужным маскируется под маниакальное стремление к успеху. Голодви под болезненную зависимость от отношений. То, что мы принимаем за высокие устремления, часто оказывается всего лишь попыткой заткнуть какую-то внутреннюю дыру, но никто не может вечно соответствовать навязанной роли, когда иллюзии рушатся. Остается только горькое разочарование. Юнг видел в этом защитный механизм психики. Куда проще обвинять других, чем встретиться лицом к лицу с теми частями себя, которые мы так старательно прячем. Но когда мы, наконец, осознаем свои проекции, происходит чудо. Реальность начинает меняться. Другой человек перестает быть экраном для наших фантазий,
и становится просто человеком со своими достоинствами и недостатками. Процесс расставания с иллюзиями болезнен, но дает невероятное облегчение, это начало честных отношений в первую очередь с самим собой, когда ты перестаешь бежать за тем, что, как тебе кажется, сделает тебя цельным, происходит. Парадокс, ты вдруг оказываешься ближе к самому себе, чем когт. Обезболивающее вместо того, чтобы чувствовать, мы загружаем ум стратегиями вместо того, чтобы встретиться со своей уязвимостью, прячемся за рутиной, целями и обещаниями, как будто тотальный надзор за каждым аспектом существования может уберечь нас от боли. Быть просто человеком, но контролировать не значит жить. Это значит существовать в искусственной капсуле, где мы добровольно жертвуем спонтанностью ради мнимой стабильности, а ведь именно спонтанность придает жизни краски, свежесть и подлинность. Без нее отношения превращаются в механический ритуал, работа в тягостную повинность, а даже самый насыщенный день теряет свою полноту. Раздутое эго свято верит, что должно и может справляться со всем. Оно упрямо настаивает, что существует единственно правильный способ жить, идеальная модель бытия, а любое отклонение от этого шаблона вызывает чувство вины, тревогу и самокритику. Ум впадает в гиперактивность, словно перегруженная операционная система, работающая с десятком программ. Одновременно психическое и эмоциональное истощение в таком случае не слабость, а закономерный результат подобного образа существования. В глубине души контроллер — это защита от сдачи, от капитуляции, но сдаться здесь не значит опустить руки, это значит признать, что существуют силы, как внутри нас, так и в самой жизни, которые не подчиняются нашей воле. Юнг видел в бессознательном живую автономную систему, активно участвующую в создании нашей реальности. Игнорируя этот пласт, мы застреваем в рациональной ловушке, словно все вопросы можно решить исключительно на уровне логики. Отпустить контроль значит совершить акт доверия, признать, что даже в хаосе есть своя мудрость, а в неожиданностях путь. Это не означает жизнь без ориентиров, а скорее готовность позволить жизни удивлять нас, хотя как это возможно в мире, где мы пытаемся планировать даже моменты тишины. Чем сильнее мы стремимся, чтобы все шло по плану, тем дальше уходим от самих себя. Наоборот, когда мы позволяем себе просто наблюдать, слушать и чувствовать без немедленного вмешательства, то начинаем замечать, что у жизни есть собственный ритм, и он прекрасно знает, куда нас ведет. А что если настоящая свобода заключается вовсе не в контроле, а в способности эго перестроиться? Это момент, когда эго, уставшее от бесконечных попыток все удерживать, наконец ослабляет хватку и обращается к чему-то более глубокому. Самости — это центр нашей психики, целостность бытия, не социальная маска, не роль, которую мы играем, а то, кем мы являемся, когда перестаем притворяться. Пока эго находится у руля, наша жизнь организуется вокруг внешних ожиданий, как я должен себя вести, как я должен выглядеть, что от меня ждут. Отказ от этих навязанных представлений становится началом движения не назад в прошлое, а к самой сути. Юнг называл этот процесс индивидуацией, становлением тем, кем мы действительно являемся через интеграцию сознательного и бессознательного. Этот путь начинается с маленьких прорывов, когда ты перестаешь реагировать по старому шаблону, когда понимаешь, что больше не обязан поддерживать определенную роль, когда после расставания не бросаешься сразу заполнять пустоту, а остаешься с ней один на один. Эти моменты отпускания становятся порталами. Они не обещают мгновенного комфорта, но открывают пространство для подлинности. Настоящая капитуляция начинается, когда эго признает свои границы, когда понимает, что ему не нужно все контролировать и знать все ответы. Именно тогда внутри нас пробуждается нечто тихая самость, она не навязывается, не кричит, ведет нас с ясной простотой. Ее подсказки приходят не из логики, а из внутреннего резонанса, из того, что имеет смысл, даже если мы не можем это сразу объяснить. Такое отпускание далеко от пассивности, это более утонченная форма присутствия, действовать без одержимости результатом, любить без требования взаимности, творить без необходимости что-то доказывать в этом состоянии.
Движущей силой становится не жажда признания, а внутренняя целостность, которой не нужны аплодисменты, чтобы просто быть в процессе индивидуации. Эго не исчезает, оно меняет свою позицию. Вместо того, чтобы претендовать на абсолютную истину, оно начинает служить самости. Это внутренняя трансформация. Меняет все отношение, становится искреннее решение осмысления о жизни, которое раньше казалось чем-то, что нужно завоевать, теперь раскрывается как опыт, который стоит просто проживать. Отпускание в этом контексте не потеря, а интеграция — это позволение уйти тому, что должно уйти, и прийти тому, что готово проявиться. В этом жесте мы перестаем существовать как набор ролей и начинаем жить как целостные существа. Но чтобы самость могла проявиться, нужно сначала разобраться с еще одной защитой персоной персонава, одной из ключевых понятий в психологии Юнга представляет собой социальную маску, которую мы носим, чтобы быть принятыми. Она необходима, мы живем в обществе. Проблема начинается, когда мы слишком с ней отождествляемся и начинаем жить ради образа, а не правды, быть сильным, духовным, успешным, идеальным. Все эти ярлыки могут звучать благородно, но требуют огромной цены, постоянной бдительности, усталости от игры и, что хуже всего, отдаление от себя. Ведь невозможно быть цельным, когда большую часть времени ты занят поддержанием роли.